Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы расскажем о жестоком убийстве 24-летнего молодого человека в Казани. Нифига себе. Изрубленное топором тело нашла в его квартире подруга убитого. Покажем погоню за пьяным водителем в Челнах. Превышает допустимую норму почти в 10 раз, можно сказать. И момент обрыва проводов на проспекте Победы в Казани. А также приговор за похищение человека и вымогательстве у него квартиры. Удерживали до составления шокированного договора продажи. И как женщина получила мат-капитал, не имея детей. Это и не только. Прямо сейчас. Тело 24-летнего мужчины обнаружили минувшим вечером в квартире одного из домов по проспекту Юнуса Ахмедзянова в Казани. Он с обеда перестал выходить на связь с родственниками и своей девушкой. Последние стали волноваться, пришли в его квартиру и увидели страшную картину. Мужчина лежал на полу, а все стены и пол были в крови. Нифига себе. Пятна крови на стене у входной двери, на двери в ванную. Залит весь пол в комнате. Именно там он и лежал. На лице и шее множество рубленых ран. На грудной клетке колото-резанные ранения. Увидев страшную картину, его подруга тут же вызвала полицию. До мужчины несколько часов не могла дозвониться его сестра. На страницу в социальной сети также заходил давно. Поэтому связалась с его девушкой. Последняя знала, что молодой человек планировал заехать на эту квартиру. Поэтому сама решила туда съездить. Квартиру они сдавали. Постоялец и стал первым подозреваемым. В настоящее время следствием установлено, что потерпевший планировал продать квартиру, в которой проживал подозреваемый, и в связи с этим предлагал ему съехать. Однако мужчина отказывался. Как установили следователи, в этот день молодой человек снова потребовал мужчину покинуть квартиру. Последний опять отказался. Вспыхнувший конфликт перерос в драку, в пылу которой квартирант и нанес владельцу жилья множество ударов топором. Затем спокойно ушел, закрыв за собой дверь. Непосредственные соседи ничего не слышали. Одних не было дома, другой спал. Я спал, я в дневном графике спал, а ночью на работу уж как бегу. Личность подозреваемого установили быстро. Это 34-летний мужчина, ранее судимый за незаконный оборот наркотиков. В ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудники уголовного розыска Управлением МВД России по городу Казани в кратчайшие сроки задержали ранее судимого жителя Казани 1987 года рождения. По факту убийства возбуждено уголовное дело. В ближайшее время задержанному изберут меру пресечения. Следователи будут настаивать на аресте. Рамиль Шайдуллин, Константин Бушуев и Наиль Абдуллин. Вызов 112. В Нижнекамске мужчина зашел в сауну, чтобы заработать. Правда, мысли о честном труде у него, вероятно, не было. 3 января около 10 часов вечера он подошел к администратору, достал нож и, угрожая расправой, забрал все деньги из кассы. Это 8,5 тысяч рублей. Злоумышленника зафиксировала камера видеонаблюдения, установленная внутри помещения. Запомнили его и очевидцы. Полицейские составили фоторобот, сейчас разыскивают этого мужчину. Тех, кто узнал нападавшего и знает о его местонахождении, стражи порядка просят позвонить по указанному телефону. При этом гарантируют вознаграждение и анонимность. Почти 500 000 рублей в качестве материнского капитала получила 31-летняя жительница Казани. При этом детей у нее нет. Факт мошенничества выявили сотрудники Управления экономической безопасности. Как женщине это удалось и что теперь за это грозит, знает Вероника Гайнутдинова. Якобы только что родившуюся дочь женщина регистрировала в Перми осенью 2020 года. Сотрудники ЗАГСа официально зарегистрировали рождение нового человека. Но, как установили полицейские, документы, которые туда подала женщина, были поддельные. По ним ребенок родился вне медицинского учреждения. В дальнейшем подозреваемая обратилась в управление пенсионного фонда в одном из районов города Казани и направила заявление в управление пенсионного фонда Пермского края о получении материнского капитала в связи с рождением ребенка, а также договор займа, заключенный между подозреваемым и кредитно-потребительским кооперативом города Ишкарала на улучшение жилищных условий, покупку земельного участка в Рыбно-Слободском районе Республики Татарстан. Землю она не покупала, а выданные ей 483 тысячи рублей потратила по своему личному усмотрению. После этого по ее заявлению Управление пенсионного фонда по Пермскому краю приняло решение о направлении денежных средств материнского капитала на погашение ранее полученного ею займа.
Женщину задержали, она во всем полностью призналась. Арестовывать ее не стали, ограничились подпиской о невыезде. Сейчас следствие устанавливает все детали этого мошенничества и выявляет возможных соучастников. В отношении подозреваемой возбуждено уголовное дело по статье «Мошенничество при получении выплат». Она предусматривает до 6 лет лишения свободы. Вероника Гайнудинова, Наиля Абдуллин, вызов 112. 16-летняя девушка сегодня днем попала под колеса «Лексуса», переходя дорогу на улице Авангардная. 58-летний водитель внедорожника должен был уступить дорогу человеку, идущему по переходу, но этого не сделал и сбил пешехода. В результате дорожно-транспортного происшествия несовершеннолетняя получила травмы различной степени тяжести. Госавтоинспекция города Казани в очередной раз напоминает о необходимости соблюдения правил дорожного движения. Не остановился по требованию сотрудника ГИБДД и был задержан. На проспекте Хасана Туфана автоинспектор хотел остановить водителя «Лады Калина», однако автовладелец проигнорировал требования сотрудника полиции. Началась погоня. Водителя удалось задержать на Московском проспекте. Вскоре стало понятно, почему мужчина не хотел останавливаться. Он был сильно пьян. Он согласился пройти тест на употребление алкоголя. Теперь мужчине грозит лишение водительских прав на срок от 1,5 до 2 лет. Также ему предстоит выплатить штраф в размере 30 тысяч рублей. Превышает допустимую норму почти в 10 раз, можно сказать. Поэтому состояние у вас установлено. То, что вы здесь продули и у вас показало 0,947 миллиграмм на литр, вы согласны с этим результатом? Да. В Казани сотрудники госавтоинспекции задержали водителя, подозреваемого в обрыве проводов на проспекте Победы. В результате происшествия движение трамваев было парализовано на 5 часов. Сам же он с места уехал. Розыск дал свои результаты, и личность водителя грузовика установили. Им оказался 37-летний мужчина. Он рассказал, что после вывоза очередной партии снега просто забыл опустить кузов автомобиля, в результате чего и зацепил провода. Теперь за управление транспортным средством при наличии неисправности ему грозит штраф 500 рублей. А за оставление места ДТП либо лишение прав до 1,5 лет, либо административный арест до 15 суток. Помимо этого, с него могут взыскать и ущерб от простоя трамваев. Сегодня Советский суд Казани вынес приговор 3 членам преступного сообщества «35-овские». Их обвиняли в похищении человека и вымогательстве у него квартиры. Своего они добились. Спасая свою жизнь, 24-летний молодой человек оформил доверенность с правом продажи жилья. Потом при первой же возможности заявил о произошедшем в полицию, но было уже поздно. Оглашается приговор. Согласно материалам уголовного дела, в феврале 2019-го Айнур Шакиров, Никита Пронин и Эрик Фаворисов в поселке Дербышки выследили 24-летнего Василия Бабкова, затолкали его в машину и увезли в садовое товарищество. Там держали до тех пор, пока тот не согласился переоформить на мать Шакирова документы на квартиру. Бабков, чья воля к сопротивлению была сломлена предшествующими действиями и угрозами, согласился выполнить указанные незаконные требования. Мужчину отвезли к нотариусу, оформили доверенность с правом продажи жилья и отвезли обратно в садовое общество. Где удерживали до составления Шакировым договора при продаже квартиры Бабкова и подачи данного договора для регистрации перехода права собственности. Когда все было сделано, потерпевшего отвезли к одному из торговых центров, высадили, потребовали молчать и скрылись. Василий Бабков обратился в полицию, но квартира к тому времени была уже продана. Сами подсудимые уверяли, что никого не вынуждали, а хотели помочь Бабкову. Говорили, что у того были долги, поэтому жилье и продали. Однако суд этому не поверил и всех 3 признал виновными, назначив Шакирову и Пронину по 9 лет в колонии строгого режима. Фаворисов проведет там же следующие 7,5 лет. Рамиль Галиуллин, Наиля Абдуллин, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 98 69 112 112. Также мы доступны в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи. И не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.